Всем привет! И это вторая часть охоты на кукол. Скажу я вам, то тут Kiyomi Hunterly была за 44, была такая акция. Ну, короче, сейчас ее не купим, она сейчас дорогая. Тут у нас Клавдия Вульф, вон там, сейчас вам покажу. Вон Клавдия Вульф. Немножко не достаю, правда. Вот. А мы сейчас пойдем куда? На канцелярию. Подожди! Она что-то там строится. Да, Фрэнки. Ну, мы пока будем смотреть, а вы подождите. Странная херна. Вот, Play-Doh. Если честно, уже много. Если честно, то мы обошли всю Корону замок, и можно сказать только одно. Кукол тут реально очень много, но магазинов только 3. Ну, не считая этого, тут 2. Для детей там, где игрушки, вот эти все, с Ever After High и с Monster High. Знаете, я сейчас лучше в канцелярию пойду. В канцелярии тут пока нет, потому что мы к ней не пришли. Идем. Фломастеры, ручки разные, а мы идем дальше. Блокнотики, блокнот. Вот. Тут разные журналы, да. К сожалению. Ну, а мы идем дальше в другие отделы. Ноутбук. А тут у нас разные карандаши. Вот, тут разные. Я хочу найти какие-нибудь журнальчики. Хорошо, давайте догонялки. Я не буду играть. Понимаешь, мне нужно за ним следить. Итак, мы находимся в кафе. Хоп. Мы поели, сейчас будем играть.